Ну что, товарищи, всем привет! Давно не было от меня никаких новостей, пишут мои подписчики. Ну вот недавно я выложил ролик про электрику, ну а сейчас расскажу вам про то, сколько будет стоить заменить все масла в Патриоте. Сделал я еще это перед Новым годом, вот 28 декабря, но все никак не мог снять, записать про это дело. Итак, чтобы долго не рассусоливать, поехали. Работы мне обошлись в 2596 рублей. Можете посмотреть. Это двигатель 550 замена, коробка 528, мост 495, мост передний 495, раздаточная коробка 528. И сами материалы: бутылка доливки 50 рублей, масло трансмиссионное 1350, фильтр 400, масло моторное 2800, масло трансмиссионное 430 рублей. Вот, итого по материалам 530 вышло. Вот, итого, чтобы заменить у официального дилера с его официальными работами, с уазовскими материалами все масла в Патриоте, это стоит 7626 рублей. Зачем я это сделал? Ну, потому что были морозы, наступила зима, жидкости у меня были все эти залитые еще с завода, я их заменил. Машина стала ехать легче. Передний мост, когда подключаешь, конечно же, она едет полегче. Ну вот, прогревается она лучше. Ну и расход, соответственно, немножечко поменьше. Так что я вам советую все это дело на зиму менять. Ну а цены вот такие. Ну что, это, наверное, самый короткий ролик из всех моих. Так что всем пока. Информация вам такая для размышления. Всем хороших дорог. Пока.